Давай. Значит так. Говорит и показывает дуэт некоммерческой песни «Двое против ветра». Значит, когда мы ехали сюда, мы хотели вам спеть одну песню, но теперь споем другую, потому что многое произошло, пока мы ехали сюда. В Семенове. Стоп. Итак, поехали. Раз, два, три. Эй. Над костром пролетает снежинка, как огромный седой вертолет. На виске расчирикалась жилка, все проходит и это пройдет. Разыгралась в тайге непогода, здесь в июле с погодой беда. Я друзей не видал по полгода, я жены не видал никогда. Из-под снега нарою морожек, отогрею и высосу сок. Тихо сохнет портянка в горошек, и палатки добротный кусок. Мы свои не меняем привычки, вдалеке от родимых домов. В рюкзаке моем сало и спички, и Тургенева 8 томов. Ну а ты, моя нежная Пэри, мой надежный страховочный крюк. Через годы снега и метели я тебе эту песню дарю. Пусть мелодия мчится, как птица, пусть расскажет ее перебор, что кладу я на вашу столицу вот такой вот таежный прибор. На тусовке кладу и на пробки, на хлопорную все ерунда. И на платные ваши парковки я вообще поминутно кладу. На убогие ваши суждения, на бесстыжий столичный бардак. И по-прежнему, без рассуждений, я кладу на московский Спартак. Я понять вам, живущим в квартирах, пидорасам, студентам, шитам, красоты настоящего мира, где бродить только нам, мужикам, где не любят слова и ушинки, и похожая на самолет. Над костром пролетает снежинка, как огромный седой вертолет.